Послушай стихи, мужской блюз у камина. Я мечтаю о камине, о кирпичном друге, чтобы с ним полгода вместе коротать судьбу, наблюдать за непогодой, молча, на досуге, наслаждаясь вольным гулом дыма сквозь трубу. Он добавит серость жизни красоты, уюта и теплом одарит щедро, согревая дом, приближая время к лету, дни, часы, минуты, прогоняя грусть и холод вдали за окном. У огня я буду слушать старые пластинки и мечтать о теплом море под протяжный блюз, силой мысли на обоях оживлять картинки, ярким цветом покрывая свой душевный груз. Он поддержит своим блеском звук струны гитарной и добавит благозвучный треск берез сухих. А на праздник, сидя в мягком кресле антикварном, о кирпичной нашей дружбе я прочту стихи. Что ж, напевы у камина — это лишь мечтания, зимний блюз, летящий к звездам искрами огня, одиночество мотивы, миг очарования. А пока топлю буржуйку, вновь судьбу броня. Тут стихам моим конец. Кто дослушал, молодец.